Почти 2000 предпринимателей из регионов страны смогли получить льготные кредиты в Кыргызстане. Их предоставил Российско-Кыргызский фонд развития. Отметим, региональные проекты составляют 83% от общего количества проектов фонда. Всего в прошлом году РКФР одобрил проекты на общую сумму $77,5 миллионов. С 2018 года ведется политика развития регионов. Мы тоже в рамках нее работаем. Мы прикладываем усилия, чтобы как можно больше ресурсов направлялось на региональные проекты. И можно говорить о первых результатах. Вот если здесь обратите внимание, по количеству 83% приходится на регионы, по объему 58%, почти 60%. Раньше ситуация была иным образом. Раньше первые годы деятельности фонда почти 70% ресурсов концентрировалось в Бишкеке и вокруг Бишкека. Сейчас это не так. Большую часть усилий фонд направляет на развитие регионов страны. Именно поэтому в этом году одним из новшеств станет возможность получения кредита без необходимого залогового обеспечения. Такую систему РКФР разработал совместно с гарантийным фондом, куда и перечислил $100 миллионов для выдачи гарантий бизнесу в этом году. Всем известно, что особенно в регионах предприниматели испытывают сложности получения необходимой суммы кредита, зачастую из-за недостаточности залога. Имущество, как вы знаете, в регионах оценивается невысоко, и часто этого имущества, этого залога недостаточно для получения необходимой суммы кредита. И вот в этом направлении активно работает гарантийный фонд. Мы с ними тоже сотрудничаем. За весь период сотрудничества мы предоставили гарантийному фонду уже 400 миллионов сомов. И у нас есть договоренность, что эти ресурсы используются исключительно для региональных предпринимателей. Стоит напомнить, что этот год объявлен перекрестным годом Кыргызстана в России и России в Кыргызстане. В рамках этого года фонд намерен не только финансировать совместные проекты, но и провести бизнес-форум в Бишкеке, в котором примут участие предприниматели из обеих стран. Кроме того, РКФР предлагает перейти на кластерные проекты, что называется «от поля до прилавка». Такой подход, по информации фонда, позволит более эффективно использовать ресурсы. Но для лучшего эффекта необходимо объединиться с несколькими государственными и частными компаниями и ведомствами. Наши государственные два банка, Айльбанк, РСК банк, наш гарантийный фонд, Кыргызский фонд развития. И мы также сейчас просим наших основных органов, это Министерство экономики, Министерство сельского хозяйства, как основных разработчиков, нормативно-правовой базы, также войти в координационную группу и работать по комплексному сопровождению, комплексной поддержке, комплексному финансированию аналогичных всех кластеров. Член правления фонда также отметил, что есть возможность создать кластеры в швейной и молочных отраслях, а также в строительстве малых ГЭС и разведения форели. Кстати, для поддержки малого и среднего бизнеса Российско-Кыргызский фонд развития уже направил $15 миллионов в государственный РСК-банк, откуда фермеры также смогут получить кредиты на льготных условиях. Айзада Урумбаева, Кенджибек Максатулу, Пирамида.